угощение. А еще красиво украшенный новогодний стол. А как его украсить, мы вам сейчас и расскажем. Какой простой предмет – салфетка. А как она украсит стол? Создаст нам настроение нередко. Глядишь, и праздник в гости к нам пришел. Салфетка может быть бумажной, и без нее не обойтись. А может быть такой важной, такой красивой. Приглядись! На ней и вышивка, и бисер, и кружево, и бахрома. А мне она тем более дороже, что сделала ее сама.